Привет, с вами снова я, Софа, и в этом видео я хочу вам показать, как сделать вот такой камин для кукол. Ну что, поехали? Для этого нам понадобится бумага. Если у вас нету такой, как у меня, с принтом каким-то интересным, то можете взять обычную цветную бумагу. Также нам понадобится коричневая гуашь, узкий скотч, горячий клей. Если у вас нету клея пистолета, можете заменить другим сильным клеем. Также нам понадобятся палочки для суши, 1 или 2. Это все зависит от того, какие мы будем делать деревяшки у нашего камина. Также нам понадобится довольно толстая кисточка, маленький кусочек оранжевой бумаги, какие-то интересные наклейки, пайеточки и все в этом роде. А основой для нашего камина станет любая коробка, например, от конфет, которая подходит размером, формой для кукольного камина. Чтобы наш камин выглядел аккуратней, я вот здесь вот его для надежности заклею скотчем, а здесь вырежу ровный прямоугольник. Теперь обклеим наш камин цветной бумагой. Для этого мы берем горячий клей и будем вот так наносить клей и обклеивать бумагой. Итак, я уже почти обклеила наш камин, осталось лишь обклеить бока. Вот так у меня получилось. Сзади обклеивать не обязательно. Теперь здесь нужно вырезать дырочку. И вот так у меня получилось. Вот такие какули у меня получились. Теперь я беру коричневую гуашь, кисточку, можно без воды, и начинаю красить. Красим мы на бумажечке беленькой. Короче, с одной стороны сначала, а потом с другой стороны. Итак, вот такие у нас дрова получились. Теперь вырезаем огонь из небольшого кусочка оранжевой бумаги. И вот так вот мы приклеили наши дрова. Теперь приклеиваем огонь на заднюю стенку. Теперь берем все наши веревочки, такие наклеечки объемные и приклеиваем их. Здесь у меня так вот наклеечка.
так вот приклеиваем. Теперь сюда носим капельку клея, присобачиваем один дождик и второй. Вот так. Нормально. Да, и второй. Что ж, а на этом мой мастер-класс по изготовлению камина для кукол завершен. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал